Как всегда ждал подвоха. Но не этого и не такого. А сейчас мы около МФЦ. Это самое начало улицы Ленина. Местные зовут ее Ленинская. Тоже очень красивая, живописная пешеходная улица. Вот там вдали видно здание областной администрации. Мы продолжаем гулять по улице Ленинской. Вот смотрите, оцените красоту ее. И хотя осень, но выглядит по-летнему нарядно. И вид на Александровский мост.